А чей же, собственно, Крым и чей же Севастополь? И каковы основания сомневаться в том, что он российский? Никаких оснований в этом деле нет, потому что исторически, цивилизационно Крым и Севастополь являются точкой соприкосновения держав материковых и народов и культур морского происхождения. И причем со стороны Евразии к Крыму, к Севастополю выходили не только степные народы, не только русский, российский народ, Российская империя, но и, допустим, варяги-норманы с севера. То есть это некое солнечное сплетение, соединение морских континентальных влияний. С другой стороны, греки, римляне, еще когда-то до них финикийцы. И это все говорит только о том, что владеть Крымом, Севастополем, контролировать его, должным образом развивать, встраивать в цивилизационную структуру современного человечества может только государство, которое само по себе является синтезом всех этих начал. И евразийской степной культуры, и северных нормандских походов и завоеваний путей из варяг в греки, и греческой культуры, православной византийской культуры, и римского наследия. Выступая Третьим Римом, вы уже догадываетесь, о каком государстве я говорю. Безусловно, единственным государством такого рода является Российская Федерация. Именно в России, в современной России, в силу ее многокультурности, федеративного устройства, созданы условия для того, чтобы все эти цивилизационные начала в равной степени соединялись, в том числе воплощаясь в российском Крыму и Севастополе. Если хотите, это главный тезис моей презентации, что это действительно солнечное сплетение Средиземноморья, как я называю в своих работах, Крым и прежде всего Севастополь – это такой континентальный Гибралтар, такой пролив в сушу, то есть та дорога, которая ведет по той самой Севастопольской бухте, вдающейся в толщу на Крымского полуострова. Вот эта дорога, этот пролив ведет, в кавычках пролив ведет в степь, в континент, в материк, в большую Евразию. И контролировать его может только государство, основанное на синтезе, цивилизационном синтезе всех упомянутых начал.